Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Извините, что долго не выходила в эфир. У нас очень жарко, температура воздуха больше 40 градусов, совершенно не хочется готовить. Но вот сегодня я решила приготовить освежающий десерт. Посет. Английский знаменитый десерт. Нам понадобится цедра с трех лимонов. Лимоны, естественно, у нас вымыты хорошо и высушены. С этих же лимонов мы отжимаем сок. Вы знаете, что посет изначально был горячим напитком. В него добавляли вино и разные специи и давали при простудах. Но потом в начале 19 века его Стали подавать в холодном виде со сливками и цитрусовыми. Лимон, ну сколько у нас здесь? Ну, наверное, примерно 200 грамм. Нам понадобится сливки жирностью 33-35 процентов. В кастрюлю добавляем наши сливки 500 миллилитров. Сахарная пудра 150 грамм. Если у вас нет сахарной пудры, можете использовать обычный сахар. Просто это удвоит время приготовления. Не больше того, на вкус это не отразится. Все хорошо перемешали и на медленном огне постоянно перемешивая доводим до кипения. Десерт готовится очень быстро, 20 минут. Как только начинает закипать, выключаем огонь и убираем кастрюлю в сторону. К горячим сливкам добавляем цедру лимонов. Перемешиваем. Постепенно добавляем лимонный сок. Все хорошо и тщательно перемешиваем. Оставляем на 10-15 минут, чтобы все пропиталось ароматами и перемешалось. Я еще добавлю немного лимонного порошка. У него очень хороший вкус и совершенно не сладкий привкус. Мне нравится, но это не обязательно. Через 10-15 минут процеживаем через сито. И разливаем по емкостям. У меня вот такие чайные кружки. Вы можете использовать любую емкость и даже кружки для виски, для мартини. Из этого количества получается 4 порции. дадим немного остыть и убираем в холодильник для стабилизации минимум на 2 часа, а еще лучше на 5-6 часов. Вы можете приготовить вечером и кушать утром. И вот у меня десерт готов. Он у меня в холодильнике простоял 4 часа. Я его украшаю мятой и лепестками роз. Вы можете украсить по своему вкусу немного белого шоколада и можете наслаждаться, он очень освежающий, совершенно не сладкий. Лимонная кислинка, мята, белый шоколад. Это так вкусно! Я вам очень советую приготовить этот десерт. Спасибо, что досмотрели до конца мое видео. Если вам понравился рецепт, пожалуйста, ставьте лайк, подписывайтесь и не забывайте делиться с друзьями. Всем приятного аппетита и до новых встреч.